Кашель с мокротой у ребенка. Симптомы, как заставить откашляться. Кашель с мокротой у ребенка. Симптомы, как заставить откашляться. Как правильно лечить кашель с мокротой у ребенка, скажет только врач, осмотрев кроху и послушав его дыхание. Родители не смогут самостоятельно поставить диагноз, значит и провести терапию. Нельзя откладывать визит к доктору, если кашель не проходит на протяжении 2-3 недель, самочувствие ребенка ухудшается, тем более у него растет температура. Промедление способно привести к непоправимым последствиям. Ребенок, откуда берется влажный кашель? Когда малыш заболевает, обычно сначала поражаются верхние дыхательные пути. Начинается сухой непродуктивный кашель, при котором у ребенка не отходит мокрота. После него не наступает облегчение, он случается приступами и сильно изматывает. Ребенок словно не может до конца прокашляться. Такое состояние причиняет массу неудобств, кровь раздирает свое горло и дискомфорт причиняет даже вдыхаемый воздух. Во время болезни постепенно сухой кашель становится влажным, значит, мокрота начинает выходить. Он идет уже не из горла, а из грудной клетки. Это происходит потому, что воспаление опускается ниже, затрагивает трахею, бронхи. Во время этого слизь начинает вырабатываться активнее. Она необходима, чтобы избавиться от источника раздражения. Нужно помнить, кашель обладает оздоровительной функцией для организма. Он представляет собой рефлекс, позволяющий прочистить дыхательные пути, освободить их от инородных тел и частиц. Вместе со слизью они перемещаются вверх глотки. Если мокроты много, даже на расстоянии можно услышать булькающий звук, сопровождающий кашель. Бывает, что слизь слишком вязкая, и у малыша не получается с ней справиться. Тогда у ребенка не откашливается мокрота или она выделяется в очень малых количествах. В таких случаях влажный кашель считают малопродуктивным. Дыхательные пути у детей достаточно узкие, к тому же малыши не могут похвастаться сильными грудными мышцами. Поэтому грудничок не всегда может прокашляться, избавившись от трудноотделяемой слизи. Тогда состояние крохи ухудшается, ведь мокрота – благоприятная среда для размножения бактерий. Влажный кашель беспокоит малыша постоянно. Может начаться одышка, что обычно свидетельствует о начале бронхита. Аллергены также могут спровоцировать влажный кашель. Тогда избавиться от неприятного симптома получится, устранив провоцирующий фактор. Тем не менее, противовоспалительную терапию проводить нужно. Влажный кашель появляется у ребенка и по физиологическим причинам, не связанным с воспалением или заражением вирусной инфекцией. Если у малыша режутся зубы, то увеличивается слюноотделение. В результате может закашляться, чтобы освободить дыхательные пути от скопившегося секрета. Обычно такое наблюдается по утрам или после дневного сна. Ведь в лежачем положении слизь не стекает, когда малыш встает, начинает ему мешать. Подобное может происходить и при физиологическом насморке, часто начинающемся у детей на 3-4 недели жизни или продолжающемся в течение месяца, у некоторых малышей дальше. Обратите внимание, считается, что если ребенок покашлял 10-15 раз в течение дня, то это не повод для беспокойства. Признаком заболевания это не является. Кроха покашливает, симптомы типа мокроты. В норме мокрота образуется всегда, даже у здорового человека. Ее немного, она прозрачная и жидкая. Мокрота защищает организм от вирусов и бактерий, останавливает их распространение. По цвету слизи, которую получается откашлянуть, можно оценить тяжесть заболевания. Желтая мокрота говорит о том, что инфекция проникла в организм, и иммунитет начал работать, пытаясь подавить ее. Такой цвет у отделяемого секрета может быть при синусите и астме, а также во время воспаления легких. Зеленая обычно появляется, когда начинают активно размножаться бактерии. Подобный оттенок часто сопровождает бронхит, пневмонию. Мокрота красноватого или коричневого цвета должна насторожить. Это значит, что в слизи присутствует кровь, и нужно немедленно обратиться к врачу. Если у здорового ребенка мокрота водянистая, то во время болезни она становится густой и вязкой. Грудничку откашливать ее очень сложно. Подобная консистенция – признак того, что в слизи скопились бактерии, иммунные клетки, пылинки и другие мелкие частицы. Если у младенца получилось отхаркнуть пенистую мокроту, это плохой признак, требующий немедленного вызова скорой помощи. Это может указывать на болезнь легких или сердечную недостаточность. Невозможно поставить диагноз, ориентируясь исключительно на цвет и консистенцию мокроты.
Врач оценивает состояние ребенка в комплексе, обращая внимание на все проявления болезни. Чем опасен влажный кашель? Родителям нужно как можно скорее научить ребенка отхаркивать мокроту. Это поможет избежать осложнений, связанных с усиленным размножением бактерий и присоединением вторичной инфекции. Обычно об этом свидетельствует внезапное ухудшение самочувствия, когда, казалось бы, младенец уже начал выздоравливать. Например, может снова подняться температура или мокрота приобретет зеленый оттенок. У малыша поднялась температура, обратите внимание. Маленькому ребенку родители должны помогать откашливаться, создавая высокую влажность дома, и по рекомендации врача проводить массаж. Нужно как можно больше носить кроху на руках, держа его в вертикальном положении. К какому врачу обращаться? Даже если родители знают, как помочь ребенку откашлять мокроту, посетить врача необходимо обязательно, особенно если заболел новорожденный. Когда ребенок много времени проводит в горизонтальном положении, слизь накапливается, если малыш находится в духоте, то еще и подсыхает, что ведет к осложнениям. Доктор должен постоянно наблюдать за малышом, слушать его дыхание с помощью стетоскопа. С мокрым кашлем нужно обращаться к педиатру, который при необходимости может направить на рентген, чтобы исключить воспаление легких. После осмотра врач скажет, что делать, если ребенок не может откашлять мокроту. Медикаментозное лечение младенцам назначают при крайней необходимости, применять его надо только под контролем доктора. Обычно используют лекарственные препараты, которые снимают воспаление бронхов и помогают отхождению мокроты. Специфика ухода за ребенком. Если у ребенка не отходит мокрота, что делать, чтобы помочь ему? Обильно поить, это помогает разжижать накопившуюся слизь и не дает ей высыхать. Ежедневно проветривать в комнате малыша, оберегая его от сквозняков. Следить за температурой в помещении, она не должна быть выше 22 градусов. Также нужно поддерживать дома высокую влажность, гулять с младенцем, если у него нет температуры и состояние не ухудшается. Свежий воздух пойдет только на пользу. Не нужно пугаться, если ребенок покашляет на улице, когда мокрота отхаркивается, малыш идет на поправку. Кашель может усилиться и после возвращения домой. Это также нормальная реакция, сделать массаж. Его необходимость озвучит педиатр на приеме, там также покажет технику проведения. Главное, во время процедуры нужно положить малыша на живот, поместив под него валик, например, из полотенца. Голова должна находиться ниже уровня тела. По спине малыша легонько похлопывают, поглаживают, действуя снизу вверх, словно прогоняя мокроту. Главное, не задевать область ниже ребер, там, где расположены почки. После процедуры нужно помочь ребенку откашляться, действуя как можно аккуратнее. Малыша берут на руки, держат вертикально и на выдохе не сильно сжимают грудную клетку. Еще один способ заставить ребенка покашлять – слегка надавить ему на корень языка. Подобный метод может вызвать рвоту, особенно если ребенок недавно поел. По рекомендациям врача дышать лекарствами через небулайзер. Использование физраствора разрешено даже без назначения доктора. Дополнительное увлажнение слизистой больному ребенку не повредит. Лекарства, в частности, снимающие воспаление, назначает только врач. Муколиотические препараты не рекомендуют использовать минимум до 2 лет. В редких случаях их назначают, но исключительно в условиях стационара. Ингаляция. Обратите внимание, если кашель усиливается, когда малыш лежит, то можно перевернуть его несколько раз с одного бока на другой. Это позволит мокроте отойти от стенок бронхов. В результате кроха сможет откашляться. Последствия и осложнения. Самыми серьезными патологиями, к которым может привести влажный кашель, считают гнойный бронхит и воспаление легких. При повышении температуры у ребенка, тем более у новорожденного, нужно немедленно вызвать врача. Когда младенец еще не сидит, а большую часть времени проводит в кроватке, инфекция стремительно опускается, поражая бронхи и легкие. У ребенка в 1–1,5 года иммунитет также нельзя назвать совершенным, и малыш все еще имеет высокую восприимчивость к простудным заболеваниям. Но он уже более активный и подвижный. Кроха ходит, поэтому слизь естественным путем стекает, не застаивается, легче отделяется от стенок бронхов, что снижает риск осложнений. Обратите внимание, важно, чтобы мокрота при откашливании не была зеленой, тем более коричневой или черной. Подобные изменения говорят о развитии патологического процесса, требующего медицинской помощи.
Мнение Комаровского. Знаменитый детский доктор Комаровский призывает родителей не лечить ребенка средствами, которые им рекомендуют знакомые и родственники. Больного малыша должен обязательно осмотреть врач. Также Комаровский отмечает, что грудничку нельзя давать отхаркивающие препараты в домашних условиях. Они способствуют тому, что количество мокроты увеличивается. Младенцу тяжело справиться с большим объемом слизи, поэтому кашель усиливается, а секрет накапливается в дыхательных путях, что может привести к бронхиту и пневмонии. Основная задача родителей – создать комфортные условия для малыша. Ему требуется прохладный и свежий воздух. Лучше теплее одеть ребенка, но лишний раз проветрить комнату. Также и нужно давать малышу как можно больше жидкости. Если младенец еще находится на естественном вскармливании, чаще прикладывать к груди. Когда ребенок уже познакомился с взрослой пищей, можно давать любые напитки, которые он предпочитает. Главное, чтобы они не содержали сахар. Обильное питье во время болезни нужно дополнительно увлажнять не только помещение, в котором обитает кроха, но и его носовые ходы. Для этого можно приобрести физраствор и смело закапывать по половине пипетки в каждую ноздрю. Нос крохи должен дышать, это первый шаг на пути к выздоровлению. При необходимости нужно убирать сопли аспиратором. Обратите внимание, если нос заложен так, что малыш не может дышать, это отражается на его сне, аппетите и поведении, можно воспользоваться сосудосуживающими каплями. Медикаментозное лечение проводится исключительно под контролем врача. Только специалист сможет поставить диагноз ребенку и назначить необходимые препараты. Профилактика. Чтобы избежать появления кашля и других симптомов простудных заболеваний, нужно придерживаться правил укреплять иммунитет малыша. В этом помогут правильное питание, прогулки на свежем воздухе. Нужно всегда одевать ребенка по погоде, ориентируясь на условия на улице. Перегрев также опасен для младенца, как и переохлаждение. Кормить ребенка грудью минимум до 6 месяцев, следить за температурой и влажностью в комнате малыша. Лучше избавиться от вещей, накапливающих пыль. Это касается ковров, декоративных подушек, пледов, мягких игрушек. В период простудных заболеваний не гулять с ребенком в общественных местах, регулярно увлажнять слизистые малыша. Для этого приобрести физраствор, который можно капать не только в период болезни, но и в целях профилактики, своевременно вылечивать. ОРВИ, не допускать перехода заболеваний в хронические формы. Синуситы, аденодиты приводят к тому, что по задней стенке горла постоянно стекает вязкая слизь, напоминающая мокроту. Именно она провоцирует влажный кашель. Поддерживать чистоту в помещении, оградить ребенка от табачного дыма и других запахов. У малыша может развиться аллергическая реакция, сопровождаемая мокрым кашлем, даже на духи или дезодорант. Мыть руки после улицы. Ребенок моет руки. Обратите внимание. Если ребенок постоянно кашляет утром по физиологическим причинам, нужно приподнять изголовье его кровати. Не стоит подкладывать под голову крохи подушки, их не рекомендуют использовать до 2-летнего возраста. Кашель с мокротой у ребенка хоть и приносит облегчение и считается продуктивным, требует пристального внимания. Неправильное лечение и несоблюдение рекомендаций доктора могут привести к опасным осложнениям. Народные средства недопустимы, если заболел ребенок до года. Самолечение способно нанести серьезный вред здоровью крохи. Видео